Мы сошли с баса и вот. Мы предполагаем, что мы перелезем где-то вон там и попадем в Непал. Сделаем визу и обратно полезем. Вот. План таков, в принципе. Иван веселый. Бабой швырнул нас, блядь. Ладно, не говори такие вещи. Блин. С ума что ли? Залипалово. Смотрите, там сидит женщина. Выходит такая с утра. Так, чисто посидеть, отдохнуть. Помедитировать. Дедушка тоже с музычкой. Я так город не фанат. Я такой хуйни еще не видел. Че стоим-то? Передаем за проезд или выходим. А, их тут грузят, они идут типа. Сами, да. Их там разгружают или что? Да, они сами загружаются, одна. Ну. Все, это уже перебор. И чего? А куда мы идем? Кушать. Заснял? Нет. Пойдем. А что? Тут магазин. Ой. Ну я хотел что-нибудь готовое, приготовленное. Че, мне орехи типа хавать? Или печенье, может быть, предложишь? Надо спуститься, зуб почистить, мне кажется. Чуваки, наверное, это самое красивое место. Хотя я не знаю, типа, вон там парашютист какой-то. Ступеньки мне нравятся. Нифига, камень такой вот небольшой. Так, а как там пролезть? Там, что ли? Птица! Блять! Еще крапива. Так, старый. Нормально? Чё? Ну ненормально, блядь. Интересно. Много ли здесь змей? Или мало? А?
Блин, мне такое только могло во сне присниться. Мне кажется, нас где-то по дороге машина сбила и уезжает. А это, небось, какое-нибудь святое место тут, может, не? Сейчас наступим не туда. И все. Вот такие дела, блин. Знаешь, играл я вот раньше в PlayStation в первой, и там все игры были такие супер красочные, короче, как будто нереальные. А оказалось, что такое где-то есть. Мы думали, что мы по пути будем использовать палатку. Доберемся до сюда, а здесь уже все понятно по договоренности. Но не мы вершим свою судьбу, а что-то Всевышнее. И мы как никогда ближе к этому вышнему. И оно диктует нам свои правила. А правила таковы, пока нас отсюда не гонят. Мы, наверное, палатку разобьем здесь. А если нас попросят уйти, то мы ее разобьем немножко подальше. Ну, в общем, мы нашли подходящее место вроде бы как. Вроде бы в тени, а вроде бы и нет. Здесь у нас будет палаточка. Вроде бы оттуда нас особо не видно. Здесь у нас река. Если захочешь утопиться, то, пожалуйста, туда можешь разъебаться об камни. Здесь гостиная, расположимся здесь. Концерты. В принципе, я думаю, нормально для жизни сойдет. Если прогонят, то мы пойдем на камень какой-нибудь. А костер. Костер надо будет сделать вот здесь. Здесь же. Человечество придумало скотч. Держи, человечество, скотч. Блин, слушай, нормально. Корячку снимает. Радикальные способы поесть, короче, вот, выглядит как разжигание костра в черте города. Лапшичка, масала. Я думаю, мы успеем приготовить, пока мы Сарас походить. У меня есть одна ложка. Надо похавать, поспать. Ну, бон аппетит.
Как вкусно! Амару привет. Мы поели. Подкрепились. На привале сидим. Можно помыться, сходить в ручей. Полностью голым разделся, да, тут? В Да, ручье? чё нет? Ой. Короче, начинается дождик. Мы не знаем, идем мы или не идем. Но можно просто затестировать новую палатку. Охуеть. Да, но я за шмотки больше переживаю, чем за что-либо. Ну, за ноут там все хуйня. Дождь, собственно, усиливается. Вот. Мы подготовились очень сурово. Мы закрыли палатку. И все. И все, готовы. Готовы угорать. А чё, открой, посмотри, что там хоть. Что там? Что там происходит? Пасмурный ветер. Ёбаный. Ёбаный Давай, насос. закрывай. Мы сейчас нахуй все страним, это пиздец. Мы ночью нихуя сделать не сможем. Ну да. Что ж ты, блядь, такой грудный, да? А фиг ли ты спал, я тебя будил, ты говоришь, Блядь, что ты там делал? Я пошел за жрачкой. Короче, по всем параметрам, Иван, ты плохой человек. Ни хрена не привязали, короче. Тут что-то, блядь, все не так. Сейчас остается только расслабиться. А мы еще раз напоминаем, что все выполненные трюки выполнены, А ну, блядь, заткнись. выполнены профессионалами. Так что донатьте деньги, скидывайте все свои бабки нам. Там на обедах, короче, со школы. Все тащите. Вот. А мне пора поспать немножечко. Ты чё, модный? Понеслась пизда по кочкам. Вот эта тварь, пока я спал, нихуя не сделал, блядь, яблочко нахуй только взял, блядь. Лежит довольный нахуй. Ну. Сейчас тут Пока нахуй, ты спал. сейчас тут нахуй все разнесет, блядь. Неужели ты спал? Надо спать. Сейчас я нахуярю. Я нахуярюсь, блядь, сейчас усну нахуй, как миленький, блядь. А эта тварь будет тут бегать нахуй. Все, блядь, в слезах нахуй, вокруг палатки, блядь. Ощущением громыхает все сильнее. Сейчас затихло. Как сейчас долбанет сейчас как. Сейчас как долбанет, блин. Ты что, ошарашен? Угу. Что поразило тебя, странник? Все, пиздец. У меня с собой книга «Поток». Потоки ты нахуй полетишь, блядь. Поплывешь, блядь. Да я об этом и говорю. Угу. Блин, ну дождик фигачит. Приятный, красивый. Блядь, комара, короче, надо, блядь, пароход скидывать. Да, и трешить по полу. Решить уже похуй, валяться туда боссами. По кайфу, чисто, угорать. Я ж тебе говорю, сейчас нахуярюсь, ты, блядь, пожалеешь об этом. Я тебе покушать принес, братишка. Объеди лучше бы купил. Ну ты пошел. Ты все там решил яйца сожрать? Давай сюда. Надо горшочки везде расставить, водички, чтобы налилось. Если Помар по-русски написал «Вам пизда», тогда я, может быть, поверил бы. И у нас какой день уже? Бомжатство. Эх, я знаю. А у нас продолжается первая неделя бомжевания. И мы сейчас идем опять к Омару. У Омара дохуя городов, где он живет, он неуловим. И мы его поймаем где-нибудь.
Блять, Пойдем. тяжело, но легко. Хорошо поспали в грозу. Тупо вырубились. И ничего. Так, одну водичку надо. Я в руке понесу. Все, погнали. Сейчас вроде хорошо видно. Надеюсь. Короче, тема такая. Мы не поехали к Комару в другое. Нет, тема такая, то что мы поехали к Комару раз, поехали к Комару два. Больше не будем. Пускай теперь омары к нам ездят. Мы теперь, блин, живем в Драмсале. Да. Сейчас там разожгем костер. Мы теперь не будем скромничать. Вот, потому что полиция нам даже на руку, если они подойдут, то пускай они забирают у свой обезьянник. Там не надо костер разводить, там и так тепло. Ну, короче, идем обратно на тот плейс, где мы днем тусили. Вот. Я зимнюю куртку даже достал. Вот такие приколдесы, блин. Сейчас будем что-то думать, выдумывать. Написали в чат русским, но они что-то не откликнулись, короче. Ну и ладно. Опять ниток бы. Ой, блядь, нитки вот тебе сейчас самое заебись будет. Да, блин, Думаешь? оторвутся лямки, не прикольно будет, нифига. Когда драмшало все? Блин, Оттуда что ли сползали? не знаю. Слушай, может быть. Да не поймешь ни хрена тут. Мне кажется, мы правее там были. А, нет, наверное, все-таки оттуда. Короче, мы на дневном плейсе. Тут темнотура. А там какой-то сейшн. Музло херач. Фу, собственно, лагерь выглядит где-то так, как-то так. Примерно вот так. Палаточка. Ну и, собственно, городок. Ставь водичку, братишка. Старый. Смотрю, что у Амара там. Амар кайфует, и мы кайфуем. Квадрокоптеры. А, ну пока ничего нового. Саблезубая семга. О, зрители, вы зацените только эту палатку. Фалафель, Вот этот фалафель зацените, это просто бомба. Уют, да и только. Я не буду больше материться, простите, пожалуйста. Так, закидывай банки на. Это мистер Хек. Вот эту ботву все кидает туда наш рум. Гестхаус. Все четко, брат. Чё, бля, так тут вообще супер флеш, ты посмотри. Сейчас, брат. Хуй, где такое снимешь? Овощевоз, блядь. А, вообще вас. Заело меня теперь твоя овощевоз. Гитара. Вся хуйня. Чем басуху-то не взяли? Надо было ESP брать, блин, так бы уже все нормально было. Ага. Так бы она уже расклеилась вся. Как моя укулеле. Вот так ты себе представлял, в Германию поеду, говорю. Я вот так вот. Как это называется-то? Солидно. Солидно. Форма. И что ты в палатку хочешь ко мне идти затащить? Да нет, поближе палатку просто подвинуть, когда прогорит все. Шаришь? А, палатку на это место поставить? Да, сверху на камне. Не, ну завтра точно зубы почищу. Ну, спокойной ночи. Короче, доброе утро.
Теплые камни. Че, Вань, ты замерз ночью? Иван замерз ночью. Я чуть-чуть замерз ночью. Хочу умыться. Тут вчера ночью был ручей, но, видимо, его нет. Придется идти к реке. Так вот, я спустился. Блин, кайф. Холодная. Ледяная ли вода? Ледяная ли вода? Ладно, буду умываться. Короче, ни сил, ничего, ни настроения. Дорога только вверх. Я вот подумал, если человек привыкает ко всему за 3 недели, если он будет каждый день ходить с рюкзаком, он привыкнет? Brother? Thank you. So, you're done. Лович качает. Итак, второй день, серия 2, Гималая. Малой сдулся, все, оператор из него никудышный. Сидит только, сидеть умеет. Сидеть, моргать, ушами хлопать. Мы на конечной. Осел, осел, ослоконь. Занятой Иван. Что-то хотел рассказать на камеру и забыл, блин, пока ехал. Какую-то классную тему. Завернули за угол и бац, себе этот целый город нахрен. Четко. Надо себя поснимать, наверное, чуть-чуть, да? Так, надо сказать, чтобы они что-то писали в комментариях. А? Что-то писали в комментариях. Пишите в комментариях. Пишите в комментариях. Лестница. Лестница. Ай, блин. И чё, козлята? Заебись сидится. Не матом, Хорошо. матом не ругайся. Матом я на вас не буду ругаться. Хорошо вам, да? Пойдем. Покажите, как вы прыгаете. Вон он полез, видал? Вон они стоят. Блин, а чё, вот как, куда дальше-то? Типа, А вон они везде, смотри. оп, замечен. Оп, замечен. Фу. Ой, куда-то занесло. Не туда? Вон еще они стоят на этом, на подиуме. Блин, офигенно. Эту палку примотать к камере, чувак. У нас скотча дофига. Марин, можно тебя представлю, как это Марина наш гид? Приятно. Это Марина наш гид. Блин. Малой хочет отобрать у них. Нашел в помойке. Короче, если Худи. мне пофигу. Она воняет. Я неделю не ходил. Блять, да выкини ты это. Чувак, нормально кофту заебал. Я бы в Рашке точно так же сделал.
Ведите себя нормально. Все. А, погоди, а так... Многие говорят, типа... В общем, вот гора, вот бассейн. Вода с горы идет в бассейн, поэтому она горная. И здесь можно бесплатно находиться и купаться. А кое-где даже можно пить. Вот этот чувак хочет попить, допустим. Они сейчас все попьют, а потом будут нырять и купаться. Вот. Мы поставили на этого чувака в желтой шапочке. А я в радужной. В радужной? Да. Мне кажется, он победитель. Опа! Опа! Смотри, смотри, он сейчас до конца доплыл. Таких двое в команде. Бля, круто, слышишь? Блин, походу надо сюда сальтуху сейчас ебануть. Come on, bro! Come on, bro! Right ahead. Yes! Ох, выдают, они так любят сниматься, конечно. Болливуд начался. Come on, bro! Давай, Костя. Давай, забес. Кайф. Ему понравилось, слушай. О, Valia, bro! My big bro! йо, бро. My big bro! Hi, bro! Big bro. Big bro! You are big bro. А что ты еще мог делать? I always smoke. Нормально? Ой, кофту с помойки. Хули делать-то? Я сейчас, походу, надену на обратном пути. Вот? Ну. Because I'm cold. Are you smoking? Only smoking? No, this is young boy. I am old man. I'm old woman. How much oil? Also. 32. 32. Переоденусь? Yeah. I think I am smoking 5. It's very strong. I am smoking. Be careful. Be careful. Все, я Water, water, my friend. No water. This big man. вызывай полицию. I'm call cops. Не важно, что я сказала уже. Yeah. You Russian? Yeah. Yes. Or Russian? Russian. Thank you. It's for me. Давай, это А что это за дырка-то такая? Вы что, дырки не умеете делать? Дырок не... No, bro. А, Okay, okay. Don't worry, bro. Okay, okay. Very strong. Work here. что там, братан? Вот, давай сюда. Finish. Finish. Yes. Denzel Curry, you know? This group. Photo के check कर. एक मिनट. Нормально, за пивас, вот я готов фототься. क्या check photo? One big photo के Yes. One pitch. अदरो रजे मड़ा यदरो. वालिया bro. मैं भी आया अदरो वालिया रह गया वालिया ले आ वालिया चल Чуваки из центр. Слушай, дай мелочь, надо чипсы взять. В общем, третий день в Гималаях. Утром встали с Ваньком, пошли к Бабовичу снимать хату. Короче, за 10 хата, тут 1000 баллон газа. И сейчас покажу хату, короче. Заходим.
Так, у нас тут кухня. Чаек уже весь. Посуда чистая. Обжились, все такие вот. Где тут дуралей лежит? Че ты веселишься? Опять веселый? Интернет ловит нихуя. О, что это такое, блин? Видео нахрен. Ну вот балкон наш. Ё-моё. Вот так мы счастливо живем с Иваном здесь. Иван, надо закончить видео, но... Мы заканчиваем видео.